Все уже рассказали, что можно, что нельзя детям при кашле, расскажу и я. Также повторюсь, что детям при кашле нельзя муколитики. Это сиропы, всем известные, амброксол, бромгексин, карбацистин. Особенно не рекомендую ядреные, такие как аскарил, кафасма и джасет. Это один и тот же сироп, просто под разным торговым названием, который содержит помимо муколитика и бронхолитик. Почему нельзя такие сиропы? Потому что у ребенка, особенно у детей до 6 лет, плохо развиты механизмы откашливания, и при назначении таких сиропов мокроты становится слишком много, и они не могут ее откашлять. Из-за чего кашель продолжается очень долго. То есть, давая ребенку сироп от кашля, вы не только его не лечите, а еще и продлеваете период, при котором он будет кашлять. Что нужно? Первое, что нужно сделать, это увлажнять воздух в помещении, в котором находится ребенок. Второе, это то, что самое частое, одна из самых частых причин у детей кашля, это сопли. То есть, соответственно, нужно лечить сопли. Третье, что можно делать в редких случаях, необходимо назначать ингаляции. Пульмикорд, Бирадуал. Опять же, ингаляции необходимо назначать, только если есть обструктивный компонент. В других ситуациях даже это не нужно. Кашель пройдет самостоятельно.